по реке идем. Который вот в Сурске, Чаадаевку, когда приезжаешь, а тут она и есть, оттуда текет. Короче, у нас ужин. Мы трапезничаем. Ильдар Батькович пьет кофеек. Мы, точнее, уже готовы. Вот такая вот картошечка с домашней тушеночкой. Вот это вот типа собственного приготовления. Вот. Осень. Сентябрь вроде как на дворе. Наш микродомик. Катер стоит. Блин, лодка вообще сливается с листвой, вообще ее не видно. Даже вот так сам глазами смотришь.